зачем же вы все эти колечки вот и вот камешками вниз повернули? А я, знаешь, там приду на Новый год, ну люди все сидят, кушают, типа меня одного ждут. Ну я захожу и говорю им: привет, братва! Всем привет! В общем, опять у меня появился стук в области каретки. Но поначалу я ездил, думал педали перебрал, пересмотрел, никаких нету косяков. Вот. Недавно, месяц назад, каретку, короче, менял и не дотянул вот эту гайку. Появился стук. Такой нехилый при том же. Вот, его видно сейчас. Покажу. Так, сейчас резкость наведем. Тык, тык. Вот, тык, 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 тык. И получается, что вот эта вот гаечка, короче, с обратной резьбой, она ходит в чашке, в кареточной. Вот, судя по всему, там либо резьбе уже немножечко хана. Вот, сейчас проверим. Сейчас попробую подтянуть. Вот, подтянуть. Если она не подтянется, там будет люфт или еще что, будем ее наматывать на нее лен или же ленту. Вот, посмотрю. Либо какие-то другие будем варианты рассматривать. Так. В общем, снимаем шатуны. Вот такой съемничек нужен. Без него как бы никак. Вот, стоит он копейки, по идее. Вот, и берем, кручу. Все это подноготное. Так, вот он, снял. Сейчас будем с той стороны снимать. Так, ну короче говоря, с правой стороны я уже тоже снял шатун. Вот, там было прослаблено, затянул. Ну, вроде ничего, резьба не сорвана. Вот, как бы я думаю, что не придется мне никаких делать манипуляций там с льном, с обмоткой. Вот, а здесь получается у нас резьба с левой стороны, у нас получается нормальная резьба. То есть нам надо затянуть сейчас. Вот здесь она прослаблена была у меня. Вот она. Так, что-то никак резкость не могу навести. Вот, в общем, такой ключ нужен. Как бы без него никуда, никак у вас ничего не получится. Вот, это однозначно. Вот, никакие молоточки, отверточки, это все туфта. Я вам так скажу, ребята. Поэтому только вот таким ключом. Как говорится, без вариантов. Вот, берем, вставляем и подтягиваем. Подтягивать можно сильнее, потому что здесь чем лучше затянуто, тем лучше. Ой. Вот так вот. Ой. В общем, с левой стороны, где нету звездочек, нормальная резьба идет, обычная. Вот. А с правой стороны идет противоположная. То есть получается здесь правая резьба, а справа левая. То есть все наоборот. В общем, такая фигня. Так. Вот здесь тоже снял. Вот, подтянул. Затягивать нужно здесь крутить в другую сторону, против часовой стрелки. Вот, сейчас люфта никакого нету. Сейчас поставлю шатуны и проверю, есть ли биение или нету. Ну вот, финал. Короче говоря, проехал на велосипеде, все затянул, проехал. Намека даже нету на биение. Вот, так что вот, можете проверить, смотреть. Чик-чик, ничего нету. Чик-чик-чик, нету ничего. Никаких биений, все у меня прекрасно затянулось. Ребята, если у кого-то там сожрала резьбу, есть такие случаи, то я рекомендую вот эту гаечку посадить на лен.
тоненьким слоем намотать, пастой обмазать. И если у вас там резьбы нет, потому что здесь алюминиевый вот этот стакан. Вот, а эта чашка, она железная. Вот, и резьбу если сожрала там где-то что-то, вот, на лен сажаете, и все, никаких проблем у вас не будет. Ну, у меня как показалось, что резьба целая, слава богу. Вот, сейчас проехал, ну, блин, класс. Думал, вот эти педальки у меня, так сказать. Не, педальки как новые. Каких там проблем нету в этих педалях. Вот, всем рекомендую. Всегда, если какой-то появляется стук, сразу же, пока совсем. Просто я, видите, недолго ездил, пару дней. Вот, при таком биении не мог понять. А если люди некоторые могут ездить, и развалится, куплю новое. Уже не купишь, если чашку эту раздолбает, то там, ну, можно потом будет сделать. Там есть другие варианты кареток. Вот. Есть, ну, как бы, вот так, чтобы выпиливать, вваривать новую каретку с резьбой, эту вот чашку, это не вариант, конечно. Вот, лучше сразу всегда все делайте, где-то застучало, все сразу поменял, сделал. Вот так вот. В общем, проехал. Одно удовольствие. Понимаете, дело в том, что еще езжу очень много, в день по 50, бывает и больше километров. Ну, бывает не каждый день езжу, бывает там и не езжу. Вот. Но в основном я на машине меньше езжу, чем на этом велосипеде электро. Вот. Что еще хочу сказать? Ну, в принципе, все. До свидания всем. Бери его как-нибудь, не знаю, где нога? Вот нога. Бери за другую ногу, за другую ногу бери его. Поднимай. Так, блядь. Скоро вызывайте. Бежи.